Ренессанс Ко Самуи Резорт Спа Отель Ренессанс Ко Самуи Резорт Спа был открыт в 2005 году. Удобное месторасположение отеля один из многих его плюсов. Он находится в 14 километрах от аэропорта Самуи и в 10 километрах от пляжа Чевенг, центра ночной жизни, развлечений и шопинга принадлежит сети отелей Marriott International. Оформлен в балийском стиле. Отель включает одно основное здание, насчитывающее 45 номеров и 33 виллы. Гостиничный комплекс расположен среди пышных тропических садов на пологом склоне холма, плавно спускающимся к берегу моря. Этот очаровательный уголок природы находится на пляже Лимнан, образующем живописный полуостров. К пляжу ведут дорожки, скрытые пальмами и пышной зеленью. Зонтики, шезлонги, полотенца, как на пляже, так и у бассейна, предоставляются бесплатно. На территории отеля находятся два открытых бассейна. Их живительная прохлада подарит вам истинное удовольствие в полуденный зной. Один из бассейнов расположен у самого пляжа. Отсюда открывается завораживающая картина моря. Другой бассейн находится выше по склону холма, возле основного корпуса с номерами категории «Делакс». Здесь все располагает к приятному отдыху. И виллы, и основное здание отеля, в котором в целом насчитывается 78 номеров, окружены раскидистыми пальмами и густой тропической растительностью. В каждом номере категории Deluxe CV есть джакузи, расположенная на приватной террасе. Ванная комната оборудована отдельным душем. В интерьере удачно сочетаются современный стиль и лучший азиатский декор. Акцент сделан на комфорте и роскоши. К услугам гостей все современные удобства. Номера данной категории находятся в главном корпусе. В номере класса Делак с площадью 50 квадратных метров есть просторная персональная терраса, зона отдыха с традиционной тайской кушеткой, одна двуместная кровать, либо две одноместные, большой письменный стол, высокоскоростной интернет, спутниковое телевидение, сейф, мини-бар, доступные смежные номера. Все номера Beachfront Pool Villa окружены благоухающими тропическими садами. Благодаря этому здесь царит атмосфера уюта и покоя. На каждой вилле имеется спальня, при которой обустроена ванная комната с двумя умывальниками, ванной и душем. Гостиная с большой софой, приватная терраса с шезлонгами и бассейном. Помещения могут похвастаться роскошной отделкой. Пол, например, покрыт паркетом из натурального тикового дерева. Центральная часть гостиной выходит прямо на террасу с бассейном, откуда открывается вид на море. В ресторанах отеля представлен превосходный выбор блюд азиатской и интернациональной кухни, а бары располагают к приятному отдыху. Богатое меню ресторана банан Лиф, открытого для завтраков, обедов и ужинов, составлено на основе интернациональной кухни. В ресторане Таван подают изысканное блюдо, приготовленное с добавлением экзотических тайских приправ. С террасы открывается восхитительный вид на море. Ресторан Тапаз специализируется на испанской и азиатской кухне. По вечерам здесь звучит зажигательная латиноамериканская музыка. В барах у бассейна в течение всего дня можно отведать легкие закуски в азиатском стиле, различные салаты, сэндвичи, а также всевозможные напитки и тропические коктейли. На территории отеля имеется зал для заседаний и банкетов. Lotus Ballroom площадью 120 квадратных метров, вмещающий до 100 человек. Для тех, кто любит активный отдых и не прочь потренироваться, открыт тренажерный зал с множеством различных тренажеров. Ренессанс Кусамуи Резорт Энд -спа располагает великолепным оздоровительным центром Кван Спа с парной, джакузи и десятью процедурными павильонами. Здесь предоставляют широкий спектр услуг по уходу за внешностью, различные виды массажа, ван, обертываний, пилингов, косметологических процедур и программ с использованием тропических растений, цветов и натуральных масел. Этот комфортабельный, тихий отель станет достойным выбором для тех, кто ценит покой и уют и привык к первоклассному сервису.